Декитаслив про ишемичную хоробу сердца, например, чи про выроску можем якоропсихосоматоза, можно рассказать? Ишемическая болезнь сердца, она возникает у так называемых коронарных личностей. Это личности, которые очень активные, которые им нужно постоянно что-то делать, постоянно везде всему соответствовать. И они делают, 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 не отдыхают и их останавливают инфаркт. Чтобы они просто отдохнули, да? Они очень чувствительные эти личности, и у них в детстве э, им не дали творчески выразиться. Вот и таким людям э, нужно найти отдушину в каком-то творчестве. Вот, вот это танцы, рисование, неважно. Вот им это необходимо. Язва, да? Язва желудка, для нас кишки. Здесь тоже коронарная личность. Здесь купирована больше злость. У них мама... Э, ну, так относительно с любовью относится, потому что если ребенок для нее спокойный, да, вот, значит он хороший, ему э, внедряются с самого детства высокие моральные нормы, жить по правилам. Этот человек э, нуждается в помощи, однако все делает сам. То, что ему нужно, это вот эта вот поддержка, безопасность. Ну, конечно, хорошее питание, это как это язва, да. Как мы можем увидеть психосоматоз вид симуляции захворивания? Симуляция будет связана всегда с манипуляцией, а психосоматика там человек действительно ему больно. Вот если психосоматоз, то он еще подкреплен врачебным диагнозом, по всему прочему. Эти люди они действительно ощущают боль, они бессознательно. А вот когда человек манипулирует, врет, да? на Ми можемо передбачити, що захворювання конкретних систем людини пов'язані з якимись негативними думками у конкретних сферах життя. Тобто захворювання очей пов'язані з небажанням щось бачити, щось уявляти, захворювання, скажімо так, вух пов'язані з небажанням щось чути, ніг з небажанням щось робити, кудись ходити. Если говорить про ноги, к примеру, это наши опоры. Я сейчас говорю про телесно-ориентированную терапию, да? Вот, то есть если человек ходит, вот как ребенок, шаркает ногами, да, у него нет опоры по жизни, либо же человек приходит с жалобой о том, что вот в жизни ничего не удается, вот, не самостоятельный весь. Если говорить про руки, это про контакты внешним миром, да, про нежелание да, с кем-то общаться, возможно то, что у людей близорукость да, возникает в молодом возрасте возможно это про нежелание что-то видеть, бывает вот комок в горле чаще всего про обиду невысказанность, через горло мы говорим, что-то не, не выговаривает бывает, что челюсть сжатая, точно так же человек не дает выхода своей агрессии вербальной, он что-то не высказал кому-то если бывает боль в груди это про любовь, про такие вот высокие чувства, вот, про гнев, если это про спину. Если у нас болезни, возникают болезненные ситуации вот в районе желудка, диафрагмы, это про социальные контакты, более далекие, чем руками. Да? Вот. То есть что-то в социуме мы не принимаем. Если это тазовый блок, то тут мы будем говорить про сексуальные отношения. Ну, в этом будет проблема. Читы раковых но эффективно официально выставлены психосоматаза. Теория возникновения рака. И одна из них это психосоматическая. И очень многие сейчас уже считают, что действительно здесь сексоматика. Если говорить про рак, то здесь обида. Мало того, она невысказанная и не и непрощенная обида. Здесь будет сильная жалость к себе, здесь будет невозможность строить отношения и невозможность их удерживать, низкая стрессоустойчивость, плохое настроение, вот такие вещи. И когда человек будет общаться вот, на психотерапии, да, скорее всего, что он скажет, что чувствует себя отверженным каким-либо из родителей или обоими сразу. То есть, возможно, такая жалоба. Я могу сказать, что сама лично знаю э, людей, которые переболели этой болезнью, которые излечились. Знаю ситуации, когда это делается даже не медикаментозно. Вот, э, то есть, возможно, психотерапии в действительности вылечить рак. Давайте скажем вот такие костыли про стресс. стресс это такие стадии, какие мотивы изменяют склад крови и мотивы, На нього реагує наш організм, наше фізичне тіло. Тобто, якщо стрес уже сформувався, що ми можемо зробити? Ми можемо якусь фізичну активність, так собі придумати, там, побігати з хідцями, можливо, якісь зробити вправи, чи навпаки сконцентруватися, підібрати камінчик, роздивитися його, задуматися, замислитися, щось е -е, порахувати до ста, так щоб зняти цей стан напруги. как профилактику стресса, это, конечно же, физические упражнения. Это тренажерные залы, это фитнесы, потому что здесь вырабатывается гормон радости. Он уже априори говорит о том, что стресса не будет. Здоровое питание обязательно. Если уж стресс возник, то можно прорисовать его. Садимся, берем гуашь, карандаши рисуем. Можно просто покидаться подушкой об стенку. Вот. Через время будем смеяться очень сильно, потому что когда понимаешь, что ты делаешь, что вот, ты ведешь себя сейчас как ребенок, да? Вот. Это вызывает смех и стресс уходит. Когда человек с работы возвращается домой вот в таком стрессовом состоянии, не стоит его трогать. Вот. Минут 10, если, это, это заметно. Пусть это идет. Чтобы не выплюнулось это все на семью. Ага. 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 Ну, в таврі даво неплохо будні ага. плохо потанцевать, потанцювати что-то такое. Мені 44 роки. Зараз маю діагноз гіпертонія. Інтенсивно лікуюся, але результати ненадовго. Якщо це психосоматичне захворювання, то як з ним бути? Марія Харків. Це класичний психосоматоз, Це теж коронарна лічність. активные, стремящиеся постоянно что-то делать. Но в отличие от ишемической болезни сердца, это люди более заблокированные эмоционально. Есть даже термин гипертонические домохозяйки. Это очень добрые, отзывчивые, кроткие женщины, но внутри у них сидит агрессия, которая не выплескивает наружу. Обязательно нужно как-то проявлять свои эмоции, пытаться. Такие люди, они ведь, во-первых, в напряжении, во-вторых, они, правда, считают, что э, злиться нельзя. Ну, вот, если у них спросить, есть ли право на агрессию, конечно, нет. Они вообще не выражают и не принимают это чувство. Обязательно нужно научиться расслабляться таким людям. Может, это неправильно, но, моя мать, как мне кажется, здорова, но вважає себе хворою нас настогна, что до вечера ей станет зле. И действительно, вечере уже лежит с компрессом на лубе. Я уже не понимаю, она, чи, чи действительно хвора. Марина, Харьков. Здесь похоже на эпохандрию. Но дело в том, что э, там боязнь какого-то заболевания, которым человек еще даже не заболел. А если уже заболел, вот, то больше своим состоянием. К тому же эти люди, э, они лучше врачей знают, что им поможет, к примеру. Здесь я вижу больше манипулятивный характер нет, того, что мама еще и осознает, возможно, что она делает. Она бессознательно, возможно, не хочет отпускать дочь от себя. Боится вот эта сепарация, о которой я говорила, да, отделение. И сознательно или бессознательно она заболевает, когда та уходит из дому. Да? Вот, вполне возможно, что эта девочка часто и густо слышала слова ты же недолго, потому что я буду переживать. Все, какая там праздник, какой там праздник. Естественно, для нее уже там все закончилось. То есть э, эти все проблемы, они решаемы. Это лечится, это обратимые вещи. То есть, ну, путем психотерапии, конечно. Что такое невроз и как понять, когда он есть? Наталья. Невроз. Здесь будет обязательно астения. Астения – это вот хроническая усталость. Да? Истощаемость, работоспособность э, снижается. Будут эти симптомы, да? Вот э, навязчивость, навязчивые мысли, навязчивые действия. Только при полной критике к своему заболеванию. То есть человек прекрасно понимает, что с ним происходит что-то не то. Э, э, истерия. Демонстративное проявление. Как только публика ушла, симптомы пропали. Невроз лечиться, он обратим все нормально, но тоже путем психотерапии. Наша психіка та наше фізичне тіло набагато ближче одне до одного, ніж ми вважаємо. Тобто негативні думки, стрес, ніг та одразу запускають негативні програми і на рівні тіла, і на рівні всього нашого життя. Тож щоб жити і радіти. Є дві необхідні та достатні не умови жити та радіти. А ми чекаємо на ваші питання та історії за милом, що ви бачите зараз на екрані. Життя ще простіше прощаємося.